Почему ребенок скрипит зубами ночью? Не всегда это из-за паразитов, как нам говорили в детстве бабушки и дедушки, но их тоже нужно исключать. Это называется бруксизм. И у этого может быть несколько причин. Стресс – это самая частая причина бруксизма у детей. Патологический тонус жевательных мышц – это желание стискивать зубы. Патология развития зубочелюстной системы. Выявить его может только детский ортодонт, и его необходимо посетить, если скрип бывает часто. И даже если нет таких проблем, для оценки состояния зубочелюстной системы нужно обязательно посещать для профилактики детского ортодонта. Напишите нам, и мы вам расскажем, как сделать так, чтобы ребенок перестал скрипеть зубами.